Привет, друзья! Сегодня хочу поговорить с вами о системе зажигания ZMZ 402. Она бесконтактная и состоит из аккумулятора, который питает бортовую сеть напряжением, из генератора, который заряжает аккумулятор и дает электричество, из замка зажигания, который включает зажигание и все приборы, из коммутатора, потому что она бесконтактная. Коммутатор подает на катушку зажигания напряжение, катушка зажигания подает напряжение на трамблер, и трамблер уже раздает искру на свечи зажигания. Поговорить я сегодня хотел о коммутаторе. Вот упрощенная электрическая схема. Система зажигания ZMZ 402, здесь есть все, о чем я говорил только что, то есть генератор, замок зажигания, катушка, коммутатор, трамблер, свечи, все здесь нарисовано. Если у вас в дороге заглох двигатель и нет искры, и нужно где-то искать причину, и можно в принципе начать из коммутатора. Разницы нет, с чего начинать, с чего-то же надо начинать. Если вы не радиотехник, то вот эта вот схема, электрическая принципиальная схема коммутатора, для вас просто темный лес. Но есть очень простой и эффективный способ проверить коммутатор, даже не снимая его с автомобиля. То есть вот электрическая схема проверки коммутатора с помощью лампы. На контакты КЗ, катушка зажигания и плюс, цепляете лампу. Лампа в каждом автомобиле есть, наверное, запасная, но если нет, можно ее там из поворотника или еще откуда-то добыть. Здесь у вас аккумулятор уже подключен, потому что коммутатор стоит на месте. Вот здесь вот плюс, и вот здесь вот, ну здесь написано кнопочный выключатель. Ну зачем вам кнопочный выключатель? Вы можете, в принципе, вот эти контакты между собой просто даже отверткой замкнуть. Замыкаете эти контакты, и лампа должна включиться и быть включенной, ну, секунды полторы-две, может быть 3. Если лампа вот отработала свое и потухла, значит у вас коммутатор рабочий, значит с ним все в порядке, значит нужно искать причину отказа двигателя где-то в другом месте. Там еще есть, кроме этого, датчик Холла в трамблере. Ну, соответственно, крышка трамблера, бегунок, там провода много. Ну вот коммутатор можно вот таким вот простым элементарным способом быстро проверить в течение буквально 5 минут, не снимая с корпуса автомобиля. И еще об одной причине отказа двигателя из-за отсутствия искры хотелось бы упомянуть. Кроме коммутатора, который на ZMZ 402 нужно всегда возить с собой, потому что отказы очень частые. В трамблере ZMZ 402, так как зажигание бесконтактное, стоит датчик Холла. И есть такой вот маленький хитрый проводок. Он иногда отрывается, попадает под пластину, и его вроде как незаметно. Когда откроешь крышку трамблера, незаметно, что он оторвался. Его нужно отверточкой подцепить и посмотреть, не отломился ли он там где-нибудь. Это тоже очень часто случается. Вот такие две причины отсутствия искры в двигателе ZMZ 402, которые можно в пути посмотреть и благополучно отремонтировать и доехать до дома. Если кому-то это видео поможет в пути починить свой автомобиль и благополучно добраться, буду очень рад. Пишите комментарии, подписывайтесь. Всем пока, до новых встреч.